Уважаемые члены народной рады, если правда своя моя биография. Я родилась в марте 1955 -го года в Антыре. Потом училась на Украине, Харькове, в Запорожье, в Запорожье. В дело, работала в пятой городской больнице скорой помощи в инфарктном отделении кардиологом, обычным агентным кардиологом. И э, на кафедре, э, на различных кафедрах, они просто переименовывали Запорожского медицинского университета, в начале ассистента, потом доцентом. С 2005 года по 2011 год работала главным врачом кардиологии молодого органического После того, как в 2010 году я затронула по именно какие-то бизнес-интересы людей определенных, и ко мне были применены меры, как различные комиссии, в результате в которых меня уволили мы в чем были, когда я находилась на больничной лифте. Больничный лифт был уничтожен моим последователем, но последователем могло быть только Иван Николаевич, который сказал, что больничного лифта вообще не было, люди мне долго не видовали и, в общем-то, как подгадывали выдачу дубликата для того, чтобы перестонный суд уже успел на мою девушку. Я могу были там, были в но на них никто внимания не обращал. И в общем-то, вот сейчас, но только после Майдана, когда сняли тогда главного врача Круга Иниди, который после меня работал, и мне удалось выиграть дело в суде по рассмотрению моего больничного лица. То есть выдан был публикат, соответственно, правильно оформленный, и суд принял решение о том, что действительно находилось в день увольнения на больничном лице. в общем-то, Решение сейчас обжалуется. Через 5 месяцев после его вынесения э -э обжалуются нашими органами власти. Но это да, не важно. Что я хочу сделать, если я приду на должность? Э -э сейчас э -э Для того, чтобы я не могла вернуться на прежнюю должность, не восстановиться, э -э областной кардиологический центр сейчас называется э -э Центр... Э -э -э Областной, центр, областной медицинский центр сердечно-сосудистых заболеваний. То есть он был переименован, не перепрофилирован, а переименован. И... Да, да, да. да. И должность главного врача была переименована в должность генерального директора. Угу. Вот поэтому я сейчас претендую на должность генерального директора областного медицинского центра сердечно-сосудистых заболеваний, Запорожский областной... Когда за да, время моей работы в кардиологическом клетке было создано где-то около 12 новых палат, тогда причем за счет привлеченных средств, привлекали средства благотворительных организаций, приобретали средства страховых компаний, которые, которые нам помогают. И если кто-то из вас когда-то лечился в кардиологическом диспансере весь пятый этаж, но, но созданные палаты. Были, в общем-то, сделаны их подобные помещения кладовок, которые никогда не использовали. А, было приобретено достаточно большое количество оборудования. Мы купили три эхокардиограф или аппарата для боковой диагностики. Кардиомониторы для кардиоменимации. Я уже не говорю о таких небольших аппаратах, как... Аппараты для холтеровского мониторирования ЭКГ и лантериального давления у нас было куплено по 5-6 штук. Инфудонат, это прибор для внутриденного введения, для введения медикаментозных препаратов. И, в общем-то, старались мы помощь за да, да, бюджетные вредства, если это позволяет нам да, страховых компаний и благотворительных фондов. А, какие у меня еще планы на, на будущее, если мне удастся работать в этой должности? Да? <связать> какие планы? То есть я считаю, что основная наша основная задача нашей кардиологической службы, поскольку каждый диспансер оказывает ургентную кардиологическую помощь, больным и инфарктами, оказывают в остром коронарном синдроме, это то, чего люди умирают, причем умирают внезапно, если это вовремя не оказана помощь. И если, опять же, вовремя не оказана помощь, они могут умереть несколько позже от сердечной недостаточности. То есть для того, чтобы не было, не развивалась эта сердечная недостаточность, мы должны больным проводить, как вот это проводится во всех развитых странах, тромбоэнергетическую терапию. То есть не растворяет тромб, который приводит к развитию инфаркта миокарда. И чем больше миокарда с остеокарнальным синдромом. То есть в месяц это где-то приблизительно 50 52 человека. В месяц делается кардиоцентр 6 тромболитов, в пятой больнице 3 тромболитов. То есть процент охвата вот этим лечением, которое поможет спасти жизнеспособный миокард, это где-то примерно 10%, не больше. Те остальные люди, они как бы им помощь не оказалась хотя тромболитические препараты, как они дорогостоящие, но они остаются. И м -м, на скорой помощи сейчас есть несколько доз металлизма. И м -м, в 2012 году я знаю, что осталось по 140 доз в пятой больнице и в каждой диспансере. Сейчас, в общем-то, закупка была уменьшена немножечко, но тем не менее это, они не, остаются остаются препараты, но и не ходят. А, а, то есть больных поступает полно, потому что к ним не сразу приезжает так бригада скорой помощи, которая может это сделать. И приезжает обычная бригада, потом выступает на себя кардиологическую и, и так далее. И теряется драгоценное время. Поэтому мне бы хотелось тогда бригады мобильные э, то есть иметь в отношении машины скорой помощи, на которые бы мы могли помогать нашим. Э, врачам скорой помощи выезжать, и оказывать такую вот неотложную помощь на дому. на дому. Это первое. Второе, что бы мне хотелось, чтобы когда-то в прежние времена у нас существовала такая практика вот, в пятой панике, в инфарктовом отделении, где я работала, нам приходили на метод на стажировку врачи скорой помощи. Наши врачи иногда выходили на метод на скорую помощь. То есть существовала такая То есть, Когда легче, когда решает... Те вопросы которые вот близкая ситуация оказывается. поэтому мне бы хотелось да, оборудовать каждый центр мобильными мне бы хотелось да, проводить вот такие вот учебные какие э, курсы для, на рабочем месте для врачей в поле помощи и соответственно может быть это позволит бы нам э, улучшить ситуацию именно с проведением такой неотложной помощи что касается я говорила сейчас только о а, тромболитах, то есть, может быть, интересно, или я... Домб... аудитория, я не, не... Что... слишком <соценно> злоупотребляю ваше мнение. Вот <соценно> да, мы да. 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 можем вместо того, чтобы растворить лекарство, э, мы можем повторить тем, то есть механически. Есть такая кардиоинтервенционное направление, то есть у меня это тромболизм, это будто, может быть небо, в силу различных там сопутствующих заболеваний. Это направление у нас тоже развивается. И в мою бытность работы в кардиоцентре мы делали до 105, это считается 100, это хороший показатель для средней э, клиники европейской. У нас было 105, э, а где вот эти по-моему, в 2000 2013 году у нас сломался археолог, нам выделил деньги, у нас с большими трудностями, мы провели тендер на ремонт этого оборудования, но потом у меня начали устранять этой должности, поставили исполняющего обязанности, которые этот тендер не, ну, как можно сказать, образно развалил. Погубил. Да, и этот аппарат, соответственно, не, не, был отремонтирован. Да, И а то, когда, пришел, когда пришел, новый главный врач, в каждой кардиоцентре пришел аппарат частной фермы. И, соответственно, коронавирусы стали в два раза дороже. а наш поломанный якобы аппарат отдали этой же частной фирме за символическую плату в Галину. Но это может быть одна из причин, которая привела к тому, что я стала неугодна. Может быть, там еще и другие были Само причины, но это самое такое а что было. Хорошо, я... хорошо. Питание Вы работали в кардиоцентре. Наверняка при вас существовали какие-то благотворительные фонды, которые принимали денежные вложения в население. Какова существовала структура распределения? Первый вопрос. Структура учета, и дальше распределение этих благотворительных фондов, на какие цели, кто влиял на эти все процессы. И если вдруг вы, не вдруг, а если вы возглавите в дальнейшем это подразделение, как вы видите работу формирования этих фондов, и самое главное, как это будет распределяться. Я имею в виду главный упор на коррупционную составляющую, пожалуйста. лечение наших пациентов. Но лечение в реанимации, в кардиореанимации 8-10 дней, с учетом вот этих дорогостоящих препаратов, тромболитиков, препаратов для повышения сократительной способности, которые, стоимость которых тогда до повышения ценных от 57 тысяч гривен на одна учитывая специфику наших пациентов, которые приезжают из районов области и не кем могут купить медикаменты, потом медикаменты, которые пациент покупают, она не всегда не подходит, вам покупка уже куплена. Поэтому иногда мы больным предлагали платить страх страховую, страховую взнос для того, чтобы э мы могли на эти деньги купить лекарства, и все это подсчитывалось, и компанию компании покупали эти карты, и кто это не, не помню. Страховые компании, которые вы работали, откуда они пришли? Вы их нашли, вам их посоветовали, или они сами вам пришли? Ну, конечно, мы сами приходят. Мы работали в 15 страховых компаний. Самые разные, разные уровни страховки. Это был и, и, и Аранты Хищем, а только Аранты, промышленно-страховый альянс, а вон там нет, да? Вон да. А сейчас? А сейчас не знаю. Нет, сейчас не хозяйство. Да, Александр Владимирович, Скажите, пожалуйста, а вы приветствуете страховую медицину? Привет. Приветствую. Привет. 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 Потому что я думаю, что, вы знаете, я работала очень короткий период времени, но правда, она, страховая медицина хороша, то и тронет, и Как у нас это будет? честно говоря, я не знаю, но там, где в Петербурге патенты, у меня есть патент, которые уехали в Германию жить, на постоянное это Они в Петербурге получили операцию, которая такая она которая у нас около 30 тысяч. Они ежемесячно получают бесплатно все лекарства, которые врач выписывает. И уже два патентирования. у меня был один такой пациент, я думаю, если бы он не уехал в Германию, то ему нужно было бы продать здесь все, что у него есть, и может не хватило бы денег. Давайте задним его. Давайте задним его. Вопрос не. первый. Вам не кажется, вот вы сейчас акцентировали на развитие именно оказания экстренной помощи. Вам мне кажется, что это дублирование. Ведь есть центр оказания в пятой городской больнице, в областной больнице, еще и у вас. Это до некоторой степени распорошение средств, а каждый диспансер, кажется, должен заниматься больше плановым оказанием планов. Это первый вопрос. Второй вопрос. Вот, назовите мне хотя бы две фамилии. Вот то, что вы сказали, если направление коронарографии, стикирование будет развиваться, кто именно у вас, если когда вы вот, будете главным врачом, будет заниматься этим направлением, хотя бы для этого. Ну, я думаю, что у меня будет, если я буду на этой должности, Баранов. Константин Александрович, у нас есть молодой специалист, Константин Александрович Баранов, который при ней еще показал очень хорошие результаты. Ну, две другие фамилии. Ну, Олежка. Олежка. ну, в принципе... Ну, вы еще не готовы нет. назвать, потому что да. вы еще не знаете ситуацию. От... Вот нет, именно... Давайте, там... На первый вопрос ответьте, пожалуйста. ответьте на первый вопрос, пожалуйста. По да? да? Не, э, дублирование. Значит, у нас в городе больница не занимается неотложной кардиологической помощи, там нет. У нас есть три центра по неотложной кардиологической помощи. Это пятая больница, кардиодиспансер и э, десятая больница. Э, э, я считаю, что было бы правильно. То есть у нас десятая больница, она занимается оказанием помощи при нарушениях ритма острого возникших и сердечной недостаточности. Кардиодиспансер оказывает помощь только при нарушениях ритма, сердечной недостаточности, неотложной помощи при острых ситуациях и при остром коронарном синдроме и инфаркта миокарда. Пятая больница занимается только инфарктом миокарда, а острое нарушение ритма и острого Туда -таки не поступать. Я считаю, что было бы правильнее, потому что первые минуты, первые часы не всегда можно определить, это на острое нарушение ритма может быть и проявлением инфаркта миокарда. Может это легкий быть проявлением инфаркта миокарда. А направления движения для врачей скорой помощи разные. Поэтому мне кажется, нужно было просто город разделить на три части, и каждое лечебное учреждение должно было бы от а соответствующих районах города принимать своих пациентов. Так же, как и хирургические отделения, они тоже существуют. И в но они участвуют вот, по определенным схемам. Так что, в мою бытность, мы как раз этот вопрос пытались, пытались Яковлевна и металлистами атрибулировать, чтобы у нас было три uh, учреждения и три потока пациентов. То есть, конструктив у вас был уже изначально подготовлен, но просто не дали возможность его воплотить. А, а как бы плодотворную работу этого конструктива вы знаете уже по своей должности и по опыту работы, правильно, да? Еще до меня, когда был главный врач Ифанта Мештанколу, было закуплено оборудование для такого лечения. Но потом, когда взорвались вклады на новополаганные, то деньги забрали в для того, чтобы помогать новополаганным. И это оборудование, которое у нас уже было на ответственном хранении.